Ай, какая красавица. Просто с устрашающим повреждением боковым. Вы посмотрите, как, как ей досталось очень сильно. Гляньте. Гляньте, эта машина попала на площадку бедных машин. Новая. Новая BMW 4. 2025 года, 5 -го месяца. То есть вот месяц, как она поездила, и уже она здесь. Цена ее 37 с половиной тысяч евро. Полторы тысячи километров пробега, ребята полторы тысячи. Машина на коже. Вот такая приборка. Целый экран здоровый. Автомат в М-пакете. Камеры 360. Парктроники, дистроники. Удержание в полосе. река морда. Не, ну машина огонь. Я просто не понимаю, как она сюда попала. Почему она сюда заехала. Значит, на диске. А заехала она, полторы тысячи км проехала. Где-то что-то затерлась, потерлась, чуть-чуть такое повреждение, и она здесь. За 37 тысяч евро. 37 тысяч евро. Напишите мне в комментариях, почем такие варианты идут в Украине. И сколько будет стоить восстановить вот это вот крыло. Одно крыло. Все. Бампер целый. Ну ладно, полировка. Полирнуть тут вот такой вот. Смотрите. Это полировочка. Все. Фара тоже целая. Крылышко подзатерлось. Его даже менять не надо.